Юрий Викторович, вот, так что по всем вопросам, и к властям, и можно сейчас задавать вопросы. Что еще можно... Сейчас люди, я так понимаю, будут ну, Лучше, и, да, да. да. Сейчас приедут там два фермера еще. Чтобы... Угу. Вот, пожалуйста, готовы вас слушать, записывать ваши проблемы. Вы вначале расскажите про новшества, да. которые вы туда. Вот заводник, про пионерский лагерь. Там а, но, вопрос. Да. Хорошо, да, смотрите, по заводику, Это первым делом, что вообще. Давайте начнем с дорог. Мы вот, э, э, бачили. Да. По дорогам, значит, э, долго говорить. Основное. То, что удалось уже сделать, поменяли коренника службы дорог в Одессе, поменяли его замок. Сейчас там новые будут люди. Возможно там уже будут по-новому. Что значит по-новому? Как минимум то, что те деньги, которые выделяются сегодня на торский район, это там 6,5 миллионов гривен, пускай даже те копейки, которые выделяются на весь район, но чтобы хотя бы их не воровали. Потому что там 11 тысяч квадратных метров ямочного ремонта, э, вот это ушло, то есть метр там почти 500 гривен стоит. То есть 500 500 там. Это, ну, это не та цена, которая стоит этот ямочный ремонт. То есть я думаю, что хотя бы с этим уже будет, сдвижка в следующем году, то есть как минимум в два раза больше, я думаю, у нас будет уже произведено ремонт, в следующем году, это первое, второе, то есть в этом году, я ни разу не созвал фермеров, ни разу никого не созвал, чтобы скидывалось с деньгами, то есть ну, тем не менее, э, с нашим давлением мы сделали прессинг в четырех местах, в пяти местах по Котовскому району, уже, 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 уже сделаны на дороге, дороги уже сделаны, там какие-то аварийные участки, имеется в виду те, которые, да, автобус не ездил, он уже есть, Следующий момент. По... Я один из тех в Украине, наверное, может быть, даже самый первый, я не побоюсь этого слова, который вообще попытался проблемы дорог решить комплексно, свел все в одну кучу. Это презентовал уже замголовы обл... Рады это, Радковскому. Это презентовал сейчас замминистру бывшему в Киеве. Это презентовал в первую очередь, конечно, в Одессе наше инвестиционное агентство. В первую очередь это э, все наши коллеги, которые работают в вода, э, презентовал это в трем э, общественных организациях, которые занимаются вопросом дорог. Я думаю, рано или поздно оно сдвинется. То есть там нужно менять технологии, менять способы финансирования, э, менять законодательство, которое регулирует весь дорожный вопрос. И так далее. Потому что мы на сегодня вопрос дорог без э, вот этого всех изменений мы не решим, потому что с тем финансированием, с теми законами, которые на сегодня, мы дороги сделаем за 163 года, то есть там посчитали, то есть это нереально, то есть, нам нужен миллиард, а в год выделяется 6,5 миллионов, вот. поэтому надо кардинально все менять, и сейчас вот я по всем направлениям сейчас бью и здесь, и в области, и, а, надеюсь, будет все хорошо. Значит, по поводу инвестиций, то есть как только появятся дороги, Появятся и не появится, не важно, важно сейчас действительно по рабочим местам. Значит, список? Очень тоже много говорить вкратце. Есть капитал. Сейчас очень. Смотрите, в арабском мире сейчас проблема. Нефть подешевела значительно, причем критично подешевела. Пять раз. И то есть она будет еще дешевле. Им с теми социальными стандартами, которые у них есть, им это хватит тех денег, которые они накопили за все это время, на, на 5 лет максимум. Поэтому они сейчас готовы сюда, в Украину, куда угодно, в Африку, в Австралию, куда угодно, они, они готовы вкидывать деньги. Они сейчас засуетились, это, это я вижу. Потому что сейчас очень много там ездят из Англии, из Голландии, и сюда в Украину очень много внимания. Тем более, что хорошо у нас что такой губернатор, который изначально ему есть доверие, да, какое-то определенное. Также точно я, как его представитель, ко мне тоже есть доверие. Я, я это доверие сейчас заслуживаю, да, чтобы так же точно э, люди мне верили. И э, это первое линия. Это то, что касается вот, деньги, готовы сюда да. Самое главное здесь вот, конечно, организовать и начиная с совета, да, вот начинать. Здесь тоже надо работать. Э, вот я говорю, что сейчас у меня в отделе экономики новый человек, он будет заниматься как раз непосредственно этими инвестициями уже конкретно и она у вас конкретно уже попросит пожалуйста фотографии пожалуйста все данные по электричеству пожалуйста все данные четко по площади пожалуйста четкая выкупировка этих площадей пожалуйста все что нужно вот это все нужно сейчас паспорт так называемый сделать у вас есть вот надо сделать вот, вот это очень важно чтобы вы сделали вот этот паспорт вот и Потом, опять же, это, я говорил сейчас про арабский мир, где денег вообще там, там миллиардами, там десятками миллиардами. То есть вот последний был разговор, Бахрейн, у них фонд там 80 миллиардов долларов. Это начина, Даже если я говорю про внутреннего инвестора, если уже будет это четко, четко площадь сейчас, то есть четкий будет паспорт, то я уверен, что не надо нам арабы, мы даже здесь внутри, или в Одесской области, или даже внутри Котовского района тоже можно найти деньги это все запустить и начать. А, здесь, еще раз повторюсь, это очень важно. Вам тоже надо, не просто хотеть, надо. здесь надо вот действительно брать вот, это конкретно поработать. Это очень важно. А, и а, это заводит. Но заводит это одно. А еще есть сейчас много инициатив. Я, кстати, тоже спрашивал, какие у вас есть эти дома которые готовы работать расширять свое домашнее господарство, то есть у них там, например, двое свиней или семеро свиней, они хотят, может, гусей каких-то, королей и так далее. Есть же сейчас и технологии, и гранты, и поддержка, и тот же данный поддерживает там плодовочные выращивать, и тоже их этих программ масса. И Евросоюз особенно, также точно, за счет чего вылезли вот эти страны, Словакия, Румыния, там, Венгрия, за счет чего? Они вылезли, вылезли как раз за счет вот этих мелких домов на самом деле. Они дорегулировали полностью, убрали все эти ограничения, дали возможность людям работать у себя на дому, и даже имея там тех 50 соток или там те 3-4 гектара поел, то есть уже можно вот так. По меркам Европы, человек, который имеет 5 гектаров, это, это уже латифундист. Ну, я, я может, возможно, преувеличиваю, но применяя хорошие технологии, применяя свой труд и, и плюс качественные технологии, то можно с квадратного метра получать гораздо больше денег, чем то, что мы привыкли. И так живет весь развитый мир. Вот в этом направлении тоже надо двигаться. То есть заводик, развитие малых домогосподарств, мелкого фермерского хозяйства, дороги, я уже сказал, целая лекция, да, вот я вижу, будущее есть. То есть ну, надо опять же работать, надо быть открытым к входящей информации, надо стремиться к новой информации, надо стремиться к новым подходам. И Но э, нас на сегодняшний лично на сегодняшний момент интересует дорога. Ну, вот, Від, ви кажете, що 6,5 з ну мільйонів, пішли на другий там сусід. Я хочу, щоб на наступний рік чуть-чуть попало на другий. Ну це дорога ми... місцевого значення, місцевого ні, значення дорога. Ні, це дорога Котовська. Водима, ну, це, це не місцевого значення. Місцево, це це регальна держава. Так, так, так. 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 я, от, даже Сергій Ніколайович під вибори мені там помагав, пару машин. І ще ми там щебенку чуть, чуть підсипаємо, ну хоч ще можна. Ну сама велика проблема, що весь Кодимський район, Віктор Єфімович держить, це приблизно 20 тисяч гектарів. Він їде через гонера. Я з ними борюся, і одне утро до мене прийшли додому 25 водії, тому що я закрив на затіші, перекрив дорогу, вони прийшли утром. Оце, якщо б вони не їхали, ще б можна було б якось цю дорогу зробити. Але сьогодні вони бувають такі дні, я от сторожа був поставлений, не щитав 130 камазів за день. Ви представляєте, що як вони нам управляють? Я розумію, Смотрите, і по поводу дорог. И что изначально сказал, что очень много говорить, и попутно вспомнил, встречался. Я сейчас ищу фермы, те, которые делают дороги новыми способом. Уже есть фермы То есть не обязательно делать асфальт. Есть как минимум четыре вида на сегодня, кроме асфальта. То есть это бетонное, это есть там, когда почва превращается в камень, есть просто мощение, то есть просто как обычно тротуарная плитка, просто это специальная плитка в Голландии там уже есть пластиковые дороги. Но ну, как минимум вот это вот на сегодня уже можно сюда запускать. Асфальт, он как по себе технология столетия ну, уже. Думаю, это раз. И поэтому я сейчас ищу как раз вот фирмы, контакты, вот с одним уже в Одессе поговорил, есть как коммерческое предложение, готовим всем предоставить. Но я хочу в пакете, чтобы это было, чтобы у человека был выбор. Это как раз в плане того, что вот когда фермер, допустим, да, вот есть фермер, есть немножко денег у фермера, есть немножко денег у селерады, есть немножко еще денег. То есть и по современным технологиям, если их делать, то возможно это будет дешевле, чем асфальт. Это и, и, и так далее, и так далее. Я это все понимаю. Вот. Я просто скажу, даже на крыло, все равно, что вы планируете, попасть, хоть, ну хоть полкилометра, километр. Ну, я по поводу на следующий, на следующий раунд по поводу службы дорог, обладоров обо, и так далее. Euh, уже ну, постоянно мы ведем арт-подготовку, я в кавычках говорю, а, о том, что цель такова, чтобы вот эти райодоры, которые у нас есть, чтобы они были переданы на, на наш баланс, и чтобы мы тут громада местная, да, решали, куда дороги, куда эти деньги тратить, которые выделяются, даже те небольшие, даже те 6,5 миллионов, уже можно как-то более расслабленно распределять. Это чтобы уже эти и возродить то, что мы можем сами это все делать. Вот в этом направлении тоже идет работа, поверьте. Э, буквально вот позавчера, позапозавчера в Балке собирались. Очередной раз, очередной раз мы давали, это было в рамках подготовки к зиме. Вот МЧС нас собирал в Балке. Там шесть глав РДА с других районов съездили. Вот. И опять же те же самые э, Березовка, Агрошвербург, те же самые Служба дорог, те же самые э, Афудоры и так далее. Опять мы их всех рассказывали о том, что, ребята, все, что вы делаете, все неэффективно, все коррупционно, все э, то, что не приносит вообще никакого результата и никакой надежды на будущее, ш, там что там что-то изменится, что появятся какие-то спосоды Один из способов, я же решил, это как раз вот, когда же рак <quê> -то> -то, это тоже э, можно улучшить. Ну, как минимум, я решил, в следующем году это будет как минимум в два раза больше, будет даже сделан дорог на те же самые деньги. Как минимум то, что мы можем перейти на баланс Райфедора. Посмотрим, где, по какому направлению. Понимаете, я до него подъехал. за год есть вот его деньги, что нам выделяют на каждый СИЗ, там по 50 копеек с литра соляра. Да. Там, чи бензин. Да. И у меня за год, ну, согласно того, сколько машин, 14 тысяч. И прошлый вот там 6 осталось. У меня есть сегодня 20 тысяч на дороге. Но я их, наверное, за зиму, там, если пиде снег, пусть час и страчу, чтобы вернуть. Ну, на сьогоднішній день я під'їхав в автодор, КАМАЗ асфальта стоїть 41 тисяч. Mm -hmm. Це мені треба ще два роки збирати гроші, щоб, та, щоб КАМАЗ асфальт А, а коли останній раз, оця дорога ремонтувалася? У 2009-му, да? так? Yeah. І... І з того моменту я підсибаю... Нічого не робилося по дорогам взагалі. Ні, не. Тільки я підсипаю ще бьонкою там десь. там нашли, там нашли, и хоть чуть-чуть. Ну, поэтому я говорю, что надо искать современный способ строительства дорог. Так, я понимаю, денег у нас... Еще по этому направлению, сейчас работаю, жду контакта с Киева. И та машина, Эдуард, которая... Нет, да. что он хочет добиться от вас. Ему можно что-то рассчитывать да. из 6 миллионов именно 300 тысяч Мы можем рассчитывать на какие-то 300 тысяч? По вот что хотят услышать. Вы им в общем не захочете. что не интересует, я вам честно скажу. Меня не интересует ровно веселку не прав. Если бы это были мои деньги, или я моим болевым решением, да, я принимал решение, что типа да, я не против, да? а кто будет распределять вот эти Вот поэтому я говорю, что а с ними надо бороться. Поэтому я говорю, что каким направлениям мы с ними боремся. Первое, это чтобы просто обла автодор, все эти армянская мафия, все, все это, вот это все законодательство, которое... Да, и, вот это все. Вот там мы боремся, потом мы боремся по двум направлениям. Или ребята работают честно, качественно, нормально, так как нас устраивают. Не справляйтесь, они уже не справляются. То, давайте, короче, то передавайте нам на баланс автодор. И, и мы же сами здесь, вы депутаты, и так далее, с, Сирада, и так далее, мы собираемся ну, и... Три, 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 три. Три. Да, и, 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 и принимаем решение, куда, куда важнее, куда нужнее, эти деньги распределяться. Тогда же просите не у меня, а просите <связано> <связано> у вы просите вы сам депутат, правильно? Э, вот, создавайте свои там кулуарные, лоббируйте себя, вот и, и так далее. Я, я понимаю, но все равно я думаю, что... 6,5 начальник будет с вами весь да, проект, и к, ним, дорог, какие к сожалению, надо. ни один человек в Котовском районе, к сожалению, к тем деньгам, которые там, никакого совершенно а не обсуждает. имеет вообще. Вот это большая проблема. На Но, он конечно, это будут утверждать. Конечно. А, а, план, а, планы а. мы ничего не утверждаем. Вот это тоже, опять, одно из направлений. И уже познакомился некая Ярослава, которая со службы дорог. Она сюда ездит, постоянно смотрит это все. Я, мы с ним общаемся по супераварийным участкам где уже не один школьный автобус, не проедет, с ним это все. На следующий год, если все-таки останется вот, вот этот монстр, который вот неэффективный, коррупционный и так далее, если он все-таки останется, на следующий год даже я читал тот договор, по котором работает Березовка с нами. Там вообще по этому договору мы каждый месяц должны скидывать им участки, которые требуют ремонта, поддавливать их к этому. Ничего, это... Работы вообще не проводятся, с их стороны никаких инициатив. Хотя бы нам письмо одно прислали, чтобы сказали, пожалуйста, пришлите какие участки у вас есть. За все время моей работы, не знаю, вашей, наверное, работы, моей работы, те, которые недолго, за три месяца, ни разу такого не было. Как они принимают решение? Это когда у семи жителей уже поломается машина, когда они придут, Лови сельсовет, от а сельсовет придет еще куда? Кому? Ко мне, еще кому-то. Потом я должен 80 писем написать туда, Потом они уже через какое-то время это все. Это же до того, как мы начали уже всех брать за горло, был обычный способ, пишу письма, пожалуйста, там-там. Не, не то, что не отвечают. По телефону не можно к ним дозвониться. Никто, ни, ни трубку не берут, ни имейлы не отвечают, ни телефоны, ни письма, ничего вообще. Ну что это такое? Мы взбунтовались вот это все, сейчас уже работает. Но, еще раз говорю, это очень плохо, что мы никакого решения в эти 6,5 мы не принимаем. Поэтому в этом например, тоже идет борьба. Вот, меня интересует. Чему же я рассчитывал сельский совет наш на какую сейчас кусы к шести с половиной миллионов? Меня это интересно. Будет нормально. Вот, пока, пока нет. Пока нет. Но это не значит, что никогда не будет. Я хочу, чтобы мы все вместе вот, объединились в этом всем. Если я попрошу какую то помощь, сделайте какие-то фотографии, например. Быстро на сложно прошли. А какой заводик? Нет, как просто А? Заводик. А заводики, я говорю, перед тем, как запустить, это тоже надо поработать здесь. Здесь надо сделать, этот паспорт этого участка, который хочет. Там нужно конкретную выкупировку, конкретное электричество, какие там постанции, не постанции, какие водопроводы, канализации есть, нет, mm -hmm. э, какое mm -hmm. и так далее, вот это полностью все. Потому что любой завод, я сам работал на таком заводе, который был инвестицией. Я точно знаю, когда мы расширялись потом, вот, э, или было прогноз, там, типа вообще в другом области делать, вот это все мне надо, вот эти все информации, для любого завода, чтобы чтоб туда не построили. Да, проблема, я думаю, что мы за Подъезды и потом по этим, по, по, населению. Какой заводик? Свечной, консервный, какой заводик? Еще раз говорю, должна сначала быть, вот, если там гектар, да, гектар подстанция на 380 киловатт, к примеру, там и так далее, да, тогда есть категория заводиков, там, и свечной, а если это, допустим, термопласт автомата, который пластиковые детали будут делать, им уже это не подойдет, им надо расширять подстанцию, им надо это все и так далее, и так далее. Это можно переработку поставить, можно поставить большую кролиферму, можно поставить что угодно. Вопрос в том, что идеи этих О, их просто их, их О вот так, вот еще больше. Вопрос в том, что нужно поработать здесь и сделать этот паспорт этого района. И помимо этого всего еще нужно понимать, кто будет здесь работать. Люди, которые являются безработными, то есть трудовой ресурс, Конечно. кто будет ходить на работу. Это тоже должно быть посчитано, это все и готовые люди, которые скажут, что все, открываем заводик через год, чтобы сколько людей придут на работу. Это тоже очень немаловажно, потому что можно поставить какое-то полностью автоматизированное производство, а можно поставить там, где много ручного труда. Вот. Автоматизированное производство это много денег. Где ручной труд, там меньше денег. Вот. И за счет того, что у нас, в принципе, в Украине сейчас настолько вот это неприятно, что у нас самые низкие вообще зарплаты вообще по всему миру. Там, нищенские, то в принципе ну но ну, это и плюс потому что сейчас сюда можно ну легко запустить любой завод поэтому тоже трудовой ресурс это тоже также точно прилагается к э, поставкам. И... телефон В 1994 році їм як роботи консоціальної сфери mm. тоді ще сесія Сільського Союзу мала право, виділили по гектару землі. Mm. E, значить, ну, на той момент ніхто документи ніякі не робив. І вони не зробили, тепер два года тому вони взялися робити документи, заплатили гроші фірмі, практично всі там, по три чим-то тисячі. І оказалось в кінці кінців, що вони цю землю не можуть приватизувати, собі забрати, тому що там це землі бившого КСП, якого нема з 99-го року. Бо вони числяться в усіх базах і землі КСП. І це не лише по них проблема, проблема і по всіх, там около 30 чоловік на спосіб сьогодні. Це по району такий Вони зараз хочуть забрати цю землю від Бакулявського, mm -hmm. то дружба народів. Він оформляє, обробляє цю землю. Ну, за устним договором з ними і дає кожному, вони платять за землю цю люди, а він їм дає по 110 кг в кінці года зерна за гектар. Е, вони до нього обратились, що вони хочуть забрати і самостоятельно обробляти. Mm -hmm. Він не хоче віддати землю. От, кажу, така. Mm -hmm. Він до цієї землі фактично немає ні, ні договору, немає, нічого. В них вони платять. З 94-го року люди платять за цю землю кожен рік. Е, Три години тому чи 4, коли він прийшов, вони він, тут, дали йому обробляти, тепер вже забрав. Він не хоче віддати. Судить фігури, це рішення. Ні, це рішення не фигурирує. Значить, у нас є багато таких діл по району, там, де спарюються випроси з земельних колективних собственность. Да. Були папі... спроби скасувати в судовому порядку акт на колективну власть. Тут побачманотки пройшло, поліпідкому не пройшло. Роз'яснення суду полягає в тому, що до тих дів, поки всі невитребувані пої не будуть оформлені, ніякий суд не скасує акт на колективну власність. Скільки поганують невитрибуваних пої? ну, не поїв? Скасування акту на колективну власність позбавляє право тих людей, які ще на руках мають сертифікати виділити земельні ділянки в натурі на місцеві. Тобто, якщо, наприклад, до районної державної адміністрації звертається людина, яка ще не отримала державний акт, вона не зможе реалізувати своє право як колишній член КСП. Також, такі акти не скасовуються у тих випадках, коли є приємників колишніх КСП. Я розумію. Але, друге, тут не, суть вопроса ж не в цьому. Так, да, це є таке питання. Вони сьогодні, ну, що вони не оформляють. Це, ну, вони сьогодні не за це говорять, вони хочуть забрати свою землю. Ну, давайте наче з того, що вона не їхня. Юридично в них немає умов. Чисто юридично, тоді на якій основі я плачу податок 94-го року? Ну, це вже питання, я думаю, що не зовсім до мене, але я зрозуміла. Подивіться, який податок ви платите? Земельний. Земельний податок платять на власність. 19,80 на екрані. Сума ж різна. Ніякої документи, який вважає право на власність, на власність. Деньгах. Деньгах. Люди платять по... 19,80. По 19 гривен. Ну, це як, як городи. За, за, за гектар, так? Да? Да. А, а получається 110 кг зерна за гектар. Да. Ну 110 кг зерна це чуть дороже, да, 19 гривень. Ну, 1980. Це десь 350 гривень. Це десь 350 гривень, так. 350 гривень? На ярмарки ще будет дешевле. Кстати, приглашаю всіх, опять же на ярмарок. Можно я пару Спасибо. слов про ярмарку? Это, <свят> да, это, это, это моя гордость, да. Сейчас вот мы делаем, значит, там уже 70 машин будет. Это приезжает вообще со всего района, даже э, не то, что со района, а с, даже не то, что со всего северного куста, еще с Видиополя будут машины, по-моему, даже с Клавской области будут у нас машины. Дуже смешна колбаса. Да. Э, <свят> а, <свят> а, <свят> значит, <свят> условия <свят> всех, <свят> кто участвует в ярмарке, максимально низкие цены, то есть там на 20-40 это реально. Я каждый, кто участвует, мне присылает сколько будет продавать, что будет продавать, сколько продавать и главное по какой цене. И, и, сейчас у нас вот там, я, я могу сейчас открыть, показать, сколько, по сейчас там свинина, говядина там. И я, да нет, то... мы же мы и <сínt> <сínt> Да, <сínt> ну <сínt> это <сínt> то, что <сínt> обещают, <сínt> все правильно, да, вы <я> абсолютно правы, обещать не значит жениться, да. Но, тем не менее, э, это низкая цена на очень многие виды продуктов, ну все, все пищевые, все есть. Потом дальше будет супер развлекательная программа, Э, ну, там у меня сейчас уже каждую минуту расписано вот. кто какие коллективы будет выступать это у нас будет просто как э, годовой такой отчет по отделе культуры я хочу посмотреть как как мы можем какие у нас есть таланты как они хорошо могут уметь выступать э, там будет очень много всего интересного э, второе будет пункт обогрева То есть, кто замерзнет, пожалуйста, приходите, можете отореться и, та, и там же в этом пути обогрева для детей, это говорю, для, обращаюсь к родителям, приезжайте, пожалуйста, там тоже для них будет конкурс. Очень много будет конкурсов для детей. Будет, будут конкурсы для детей, такие, которые будут иметь супер призы, хорошие призы, дорогие. То есть я надеюсь, что там будет возможность выиграть, там, не знаю, чайник, там, ну, более, более что-то дорогое, чем, чем просто килограмм Будет там показательное выступление от пограничной службы, как они умеют воевать. Потом Спортивное единоборство? Спорти, спортивное единоборство, то есть будет и дешево, и весело, и свой совет, особенно стоит там, они там что-то уже нам, он не говорит, что будет, будет какие-то сюрпризы, еще что-то, так что, пожалуйста, приезжайте в Да. То, что там вот там на этом написано, это все правда. Это без конкуренции. И стоит и она рада.